Всем привет, добро пожаловать на мой канал. В этом видеоролике будет дракон против всех боссов Второго моря, а я не буду медлить. Мне кажется, ты что-то забыл, а именно поставить лайк и подписаться на канал, так что быстрее подписывайся. Ну что, Алмаз, давно не виделись. А Джереми это наша следующая добыча. Ну что, Фажита, привет. Слабак, зачем ты появился в этом мире? Ну а Эйса вы увидите просто в быстром действии, потому что я ленивая жопа. Вот и предпоследний босс, здорово. Ребята, не обессудьте, но меня реально кикнули, и это правда, факты, only, короче. Но сейчас последний босс под названием Свен. Ну что, здорово, Фламинго? До Фламинго, да.